Дорогие друзья, книжный магазин «Москва» сегодня с особым чувством принимает Аньес Мартен-Люган. Вот как раз несколько минут назад я ей рассказывала о том, когда вышла ее первая книга несколько лет назад, то книжный магазин «Москва» так был очарован этой книгой, что выбрал ее книгой месяца. Книга начала продаваться благодаря вашему чутью и совпадению наших с вами вкусов в невероятных количествах. Это увидели другие магазины и стали звонить в издательство «Корпус», которое открыло для наших читателей эту замечательную писательницу, и говорить: почему вы нам не рассказали, что у вас такой потрясающий автор бестселлера, почему Москва продает в таких количествах. Вот мы очень гордимся, что мы и для себя, и для вас открыли эту замечательную писательницу. Мы впечатлены тем, что она выбрала наш магазин первым для посещения. И хочу сказать вам, что мы представляем вот все книги, которые есть на русском языке, но да, для тех, кто по-настоящему владеет французским языком и любит этот язык, у нас есть и книги на французском языке, в том числе та, которая еще на русский язык не переведена. А теперь я передаю слово нашей гости. Спасибо. Bonsoir à toutes et à tous. Добрый вечер всем. Un immense merci d'être présent ce soir. Je suis très très émue et très très touchée de vous rencontrer. Огромнейшее спасибо, что пришли сегодня вечером. Я очень взволнована и тронута, что вы пришли, вас так много сегодня. C'est une très très forte émotion pour moi de voir que vous portez mes romans dans votre langue si belle et que je ne comprends pas. Я очень взволнована, что я вижу, что мои романы вызывают такой интерес. Романы на русском языке, таком прекрасном языке, который я совершенно не понимаю. Et je suis vraiment enchantée qu'on puisse faire connaissance vraiment ensemble ce soir. Я просто счастлива, что я имею возможность с вами всеми сегодня познакомиться. Спасибо огромное. Друзья, если у вас уже появились вдруг вопросы, или вы уже пришли с заготовленным вопросом, то, конечно, поднимайте руку, я вам отдам микрофон, для того, чтобы вы могли пообщаться с нашей гостьей. Мы для этого собрались здесь, чтобы вы могли задать свои вопросы, услышать важные для вас ответы. Но если нет, тогда я пока поспрашиваю. Вот, Екатерина Леонидовна, да, прошу, пожалуйста. Я спрошу первое, потому что я читала в интернете, Аньес, что вы представляли именно первое в интернете вашу книгу. Так ли это? Расскажите эту историю, как ваши друзья вас поддерживали и как происходило. Наш читатель этого не знает. Et alors, c'est vrai, ce premier roman a eu sa première vie sur Internet. И действительно так, мой первый роман обрел свою первую жизнь именно в сети интернет. Je l'avais envoyé à 4 maisons d'édition qui, 2 m'ont répondu en accordant des qualités au roman, sans pour autant le publier. Я отправила свою рукопись 4 издательствам. 2 издательства мне ответили, сказали, что у романа есть достоинства, но при этом не согласились его публиковать. Et du coup, moi je l'ai retravaillé une fois ce roman et j'ai voulu aller au bout de ma démarche et du défi que je m'étais lancé en essayant d'écrire un roman. И я тогда стала перерабатывать свой роман, мне хотелось дойти до предела, хотела действительно написать, выполнить цель, которую я себе поставила. Et du coup, je l'ai auto-édité en numérique. И я его издала в цифровом виде. Et le jour où le roman a été en ligne, j'ai envoyé un mail à mes amis, à ma famille, leur demandant s'ils allaient être bien gentils et d'acheter le roman dans les tout premiers jours. И когда, собственно, роман появился в сети, я отправила электронное письмо всем своим знакомым и друзьям, спросив их, они согласятся ли они, собственно, приобрести эту книгу в интернете. Et pour essayer en fait de rentrer dans ce qu'on appelle le top 100 des meilleures ventes. Потому что я хотела войти в топ 100 лучших продаж. Le premier jour où le roman est sorti, j'étais au 97e.
sur 100. И в первый же день я была 87-й из 100. Le deuxième, j'étais 50e. jour. А второй день я была 50-й уже. Au bout de quelques jours, j'étais 10e. Через несколько дней я была уже 10-й. Et au bout de 3 semaines, j'étais première des ventes. А через 3 недели я была первой. Et à ce moment-là, en fait, là, en fait, mon éditeur français, les éditions Michel Lafon, ont repéré le roman de cette façon grâce aux lecteurs qui lui ont accordé une première vie. Et ils l'ont lu et ils m'ont contacté en me disant qu'ils étaient convaincus que ce roman pouvait avoir une existence en librairie. И уже тогда ко мне обратилось одно из французских издательств, Мишель Лафон. Они увидели, каким успехом пользуется мой роман среди читателей. И они сказали, ну да, теперь, конечно же, книгу можно издать. Et à partir de ce jour-là, la folle aventure a débuté en fait. И вот с тех пор начались мои безумные приключения. Спасибо большое. Я такой вопрос задам продолжение этой темы. Если она начала издалека, совсем с первой книги, у нас многие молодые авторы начинают с того, что прямо публикуют роман даже не на Амазоне, а в социальных сетях. Просто делают группу, соответственно, там дальше общаются с читателями, и вот такой прямой контакт. А есть ли у вас социальные сети для общения с поклонниками, с читателями ваших книг? Alors j'essaye au maximum d'être présente sur les réseaux sociaux, sur Facebook et Instagram. Я пытаюсь, да, действительно присутствовать, постоянно присутствовать в Фейсбуке, в Инстаграме. J'essaye de donner des nouvelles et des petites informations, mais parfois le temps me manque, en tout cas pour répondre aux messages des lecteurs et des lectrices. Я пытаюсь рассказывать о себе, давать новости о своей жизни, но, вот, к сожалению, у меня не всегда достаточное количество времени, чтобы отвечать на письма моих читателей и читательниц. Mais en tout cas, ça reste un formidable outil pour essayer d'entretenir le lien et d'échanger quand on n'a pas la possibilité de se voir. Но все-таки я считаю, что социальные сети – это прекрасная совершенно вещь для того, чтобы поддерживать связь, когда нет возможности видеться физически. Спасибо большое, друзья. Если появились вопросы, задавайте их, поднимайте руку, я вам отдам микрофон для ваших вопросов. Конец. Не стесняйтесь. Может быть, комментарии, может быть, отзывы, может быть, благодарности. Я знаю, что есть среди вас наверняка много фанатов, которые любят, действительно, по-настоящему любят книги Анессы, которым эти книги помогли. Так что, если вы захотите просто поделиться, просто поговорить о чем-то, то, пожалуйста. Будет ли продолжение истории Дианы? Alors, il n'y aura pas de suite à la suite. Продолжения не будет. Mais je donnerai un jour de ces nouvelles. Elle passera en clin d'œil dans un futur roman pour dire qu'elle va bien. Но я вам сообщу о ней, я дам новости. Она появится у меня еще в одном из новых романов, и вы узнаете, что у нее все хорошо. Parce que j'estime que je dois lui la laisser en paix. Je lui en ai assez fait vivre comme ça. Et elle mérite que je la laisse tranquille, tout simplement. Мне кажется, она заслужила уже то, чтобы я ее оставила в покое. Я ее достаточно долго поддерживала в живом состоянии, я думаю, лучше ее оставить в покое. Спасибо большое. Есть ли еще вопросы, друзья? Пожалуйста. Здравствуйте. Кто ближе из героинь вам по личности? Moi je n'ai pas de préférence entre mes héroïnes. Chacune en fait correspond à une tranche particulière de ma vie. У меня нет каких-то особых предпочтений, потому что касается героинь моих книг. Каждая соответствует какому-то определенному периоду моей жизни. Chacune finalement, chacune a pris un petit bout de moi. В каждой есть какая-то часть меня. Et en même temps, chacune m'a laissé un petit bout d'elle. И каждая оставила мне какую-то часть себя. C'est à la fin de... Je suis plus totalement la même à la fin de chaque roman. Il y a toujours une trace qui reste à l'intérieur. И каждый раз, когда я заканчиваю роман, я понимаю, что я уже не совсем такая, которая была, когда только начинала его писать. Каждая оставляет во мне какой-то след. Спасибо большое. Можно я задам тоже вопрос по героине, хоть не об одной конкретной героине, а героине книги «Извини меня, жут», которая пока на русском языке последняя.
из ваших книг издано. Есть что-то общее между вами вот в той фиксации на работе, которая описана в этом романе у героини, вот в этой такой мощной привязанности к карьере, которая, может быть, отчасти мешает ей жить? Alors, Yael, le personnage de Désolée, je suis attendue, a été très vampirisante pendant l'écriture avec moi. Персонаж этой книги, извините, меня ждут, оказывал на меня воздействие вампира, вот пока я ее писала. Elle a été, oui, elle était très envahissante et elle m'a... J'avais parfois des... C'est-à-dire que je m'étais mise à penser comme elle. Enfin, j'étais devenue un robot un peu comme elle au moment de l'écriture. Она настолько меня поработила, что я почувствовала, что я становлюсь такой же, как она, что я тоже становлюсь роботом. Au point qu'une fois, pendant l'écriture, peu de temps avant qu'on parte en vacances en famille avec mon mari et mes deux petits garçons, mon mari m'a regardé droit dans les yeux et m'a dit « Yael, sors de ce corps ». Tellement j'étais obsédée par le roman. Настолько вообще все далеко зашло, что вот как только мы собирались, перед тем, как поехать в отпуск, я, мой муж и наши двое детей, двое мальчиков, вот мой муж, он как-то посмотрел мне в глаза и сказал: «Яэль, выйди из этого тела», потому что вот настолько она проникла в меня. Et donc là, j'ai compris qu'il fallait vraiment que je prenne de la distance avec ce personnage que j'adorais, enfin j'adore Yael, j'ai beaucoup de tendresse pour elle, mais que finalement, tout son contrôle qu'elle a sur son travail était en train de dépeindre sur moi aussi. Я поняла, что мне нужно все-таки как-то отойти от этого персонажа, установить с ним дистанцию, потому что я поняла, что вот эта вот работа, ее привязанность к работе, она просто тоже порабощает меня, она очень сильно влияет на меня. Et la différence entre Yael et moi, c'est que Yael, il a fallu qu'elle fasse quasiment un burn-out pour se rendre compte qu'il y avait autre chose dans la vie. Moi, j'ai la chance de savoir avant qu'on a autre chose dans la vie. Et j'ai mon socle familial qui m'a permis de revenir très vite les pieds sur terre et d'oublier cette espèce de pathologie addictive au travail de Yael. Вот что касается разницы между Яэль и мной, то есть Яэль потребовался бёрнаут, да, и потребовалось перегореть, чтобы понять, что что-то не так происходит в ее жизни. Мне, слава богу, этого не нужно было, мне не пришлось через это проходить, потому что я уже заранее знала, что мне пора остановиться. У меня есть вот эта вот семейная поддержка очень сильная, которая мне помогает, которая мне очень быстро помогла избавиться от этой болезненной зависимости от работы. Спасибо большое. Есть ли еще вопросы, друзья? Да, просто. Ils sont heureux de vivre, quoi. Tout le monde il est beau, tout le monde il est gentil. Ils sont convaincus que leur amour est le plus fort et qu'il ne pourra jamais rien leur arriver. Но вот эта пара, она как-то сама вот мне навязала свое присутствие. Вот они уверены, что все в жизни замечательно, что все вокруг очень хорошие, очень добрые, и их любовь сильнее всего и победит все и вся. Et c'est vrai que j'avais envie en plus, je n'avais jamais parlé d'un couple déjà formé, déjà établi. Il était toujours question dans mes précédents romans d'une rencontre amoureuse. Et là, j'avais vraiment envie de partir d'un couple, d'une petite famille qui va bien. И действительно, это был для меня совершенно новый опыт, потому что раньше я не писала о парах, об уже сложившихся парах. Я писала о людях, которые встречались. А здесь вот, да, меня настигла эта пара, я хотела написать о семье уже сложившейся, уже существующей, счастливой семье. Et j'avais vraiment envie de mettre la lumière sur leurs faiblesses, leurs forces, et de mettre ce couple à l'épreuve, enfin, ce couple qui a une dimension un peu idéale, tellement ils s'aiment encore plus fort qu'au début, etc. Et j'avais vraiment envie de les malmener pour tester la force justement de cet amour. И мне как раз хотелось исследовать сильные и слабые стороны этой пары. И вот подвергнуть их всяким испытаниям, чтобы посмотреть, насколько действительно сильна их любовь. Спасибо. Еще есть вопрос? Вопрос личного характера. Скажите, а чем увлекаются ваши дети, мальчики, дядя? Чем увлекаются ваши мальчики? Alors, mon grand, qui va bientôt avoir 10 ans, adore les livres.
mais pas le roman. Il aime les livres de géographie, de sciences, voilà, tout ce qui se passe dans l'espace, les expériences. Voilà, il a plus, oui, ce côté géographie, science, et lire des romans, lire des histoires, c'est plus compliqué pour lui. Mais il a cette vraie passion pour les livres. Вот старшему сыну, которому скоро исполнится 10, он обожает читать. Но, как ни странно, любит он читать не романы, не художественную прозу, а книги по географии и научные книги. Вот по книге о космосе. Вот то, что увлекает его больше всего. Et le petit qui va avoir bientôt 6 ans, en dehors de faire des bêtises, c'est le dessin. Et le coloriage, lui, son mode d'expression. Mais les bêtises, c'est en général par là que ça commence, plutôt. А вот младшему сыну, которому скоро исполнится 6, ну вот его главное хобби, главное занятие — это дурачиться, делать какие-то глупости. Ну когда вообще он любит рисовать и раскрашивать, но начинается все с каких-то шалостей, как правило. Скажите, Аньес, раз мы заговорили о литературе, а что любите читать вы? Есть ли у вас любимые французские классики или современные писатели, которых вы читаете? Посоветуйте что-то, кого бы вы посоветовали нашим, кроме ваших книг? Alors, j'ai un retard infini en littérature classique parce que je n'aimais pas lire quand j'étais enfant, adolescente et jeune adulte. J'ai découvert le plaisir de la lecture assez tardivement. Après, moi, j'ai un auteur qui m'a aidé à rentrer dans la littérature et que je continue à suivre. Un auteur français, c'est Alexandre Jardin, définitivement. На самом деле, когда была ребенком, я читать совершенно не любила. И я поэтому очень как-то отстала, у меня опоздание большое в открытии классической французской литературы. Но вот есть писатель Александр Жарден, это французский писатель, который, собственно, и привил мне вкус к чтению. Спасибо. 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 Если еще вопросы, друзья, поднимайте руку, если они у вас появятся. Я пока спрошу тоже продолжение темы о том, что вы читаете. Вот не так давно в Париже был книжный салон, на котором Россия была почетным гостем, поэтому многие наши современные авторы отправились туда. И все, кто там был, рассказывали потом, что был очень большой интерес французской публики именно к российскому стенду, к русской литературе. Случалось ли вам что-то читать из того, что сейчас как-то, может быть, во Франции известно из современной русской литературы? Excusez-moi. Je te fais confiance pour me faire découvrir. Я доверяю тебе, что ты мне скажешь, кого же стоит мне почитать из русских авторов. Хорошо, да, спасибо большое. Если еще вопросы, друзья, то поднимайте руки, если у вас появится, или если вы уже ждете возможности свой вопрос задать, пожалуйста. Здравствуйте, я хочу сказать большое спасибо вам за ваше творчество и хотела узнать, будет ли экранизация «Счастливых людей» и как вы вообще относитесь к экранизациям своих книг. Alors, merci beaucoup pour vos mots déjà. Большое спасибо за то, что вы сказали. Alors, je vais vous raconter l'histoire. Il y avait un projet qui avait démarré avec Les gens heureux, lisent et boivent du café. C'était une production américaine qui avait commencé à porter le projet. Да, я вам расскажу, на самом деле, как это все было. Был действительно такой проект с книгой «Счастливые люди читают книжки, пьют кофе». Американское издательство было инициатором этого проекта. Or, il s'agit du producteur américain qui a fait la une de l'actualité il y a quelques mois. Donc à partir de là, les choses ont été très très claires. Le projet a été arrêté d'une manière définitive. В чем, собственно, сложность, что продюсером фильма должен был быть человек, о котором писали абсолютно все газеты это месяц назад. И, собственно, когда это стало известно, судьба
проекта была решена, и, в общем, все было остановлено. Mais d'autres projets vont être travaillés. Enfin, c'est absolument pas quelque chose qui est l'idée que les gens heureux, les y boivent du café, soit portée à l'écran, est une idée qui n'est absolument pas abandonnée. Et des gens travaillent pour essayer de relancer un nouveau projet. Et je me dis que c'est peut-être un mal pour un bien, qui sait, et que voilà, il se passera forcément un jour quelque chose. На самом деле очень много людей работают над тем, чтобы все-таки этот роман, экранизация этого романа состоялась, и поэтому я думаю, ну, может быть, вот то, что случилось, может быть, оно и к лучшему, и все-таки так или иначе экранизация состоится. Учитывая то, какую прекрасную женщину мы видим перед собой, может быть, это и к лучшему, что не состоялось это сотрудничество. Спасибо. Если еще вопросы, друзья, поднимайте руку, если вопросы есть, пожалуйста. Добрый вечер, я случайно здесь оказалась, извините. Ничего про вас не слышала и не знаю. Какую бы книгу вы порекомендовали прочитать с первой и сказали бы, да, это лучшая моя книга на сегодняшний день? Je peux lire français. La question piège. Peut-être faut-il commencer par le début, tout simplement, mon premier finalement. Je sais pas. C'est après peut-être que c'est il faut retourner le livre et que vous lire le résumé, voir l'histoire qui pourrait vous toucher plus particulièrement. En tout cas. Ну, возможно, стоило бы начать сначала, начать с первого моего романа. Ну, а вообще, наверное, имеет смысл просто посмотреть на обратную обложку, прочитать краткое изложение и какая история тронет лично вас больше всего. Собственно, ту книгу и выбрать. Спасибо. Нет, точно такой вопрос. На русском языке пока последним выходил роман «Извини, меня ждут», и какие-то книги, я понимаю, у вас выходили уже в этот момент после этой книги уже выходили книги на французском, соответственно, расскажите про них, о чем эти книги, которые, я уверен, в скором времени будут переведены и изданы в России, так что вот так немножко уже есть. У нас в магазине есть только последняя, самая актуальная книга это. Все 5 этих? Нет, не все есть. Я точно знаю, что есть еще книга, которая на русском пока не переведена, пока не издана. Мы спорим о том, все ли мы перевели на русский язык, но кажется, что не все. Может быть, я неправильно понимаю. Давайте спросим представителей издательства «Корпус». Евгения, ответьте нам, пожалуйста. Все ли книжки переведены на русский язык? Если правильно, это нет. Нет, я можно отвечу? Да, Анастасия Лестер. Отвечу последнее, самое последнее, которое только вышло. Которая только вышла во Франции, она еще не переведена. Я думаю, что Говорят, что четвертая последняя. Ну да, просто называют вот эту книгу последней, но последняя... Потому что она последняя на русском языке. А ты слышишь нашу музыку? Это называют «Извини, меня ждут». Последняя, она но она не последняя. Это четвертая. Слышишь нашу музыку последнюю? Вот это самое последнее, я только продала право. Вот этим отличается публика книжного магазина «Москва». Вы еще, Анастасия, только права продали, а мы уже читали. Это можно. Последняя книжка называется, по-французски скажу, «À la lumière du petit matin». И она по-французски продается, если я правильно понимаю. Она есть на французском языке. Да, вот тогда про эту книгу это будет вопрос. Мы еще не успели перевести, подождите. Мы готовы ждать. Да, и тогда как раз про эту книгу хочется спросить. Вот про ту книгу, которая сейчас была названа, которая еще пока существует только на французском, но будет переводиться на русский. Вот если можно про нее расскажите, кто ее герои. Mon 6e roman, le dernier qui n'est pas encore traduit en russe. Voilà. Donc à la lumière du petit matin,
où il est question d'Hortense, qui est une professeure de danse de 39 ans, qui dirige son école de danse avec 2 de ses partenaires. Итак, значит, мой последний роман, 6-й роман, который еще не переведен на русский язык, «А ля люмьер du petit matin». Там идет речь о Гортензии, который работает учителем танцев в школе со своими... С l'école qu'elle a fondée. В своей школе, в своей школе танцев, которую он основал вместе со своими 2 партнерами. Et Hortense entretient une liaison avec un homme marié depuis 3 ans. Un homme marié qui ne lui a jamais promis de quitter femmes et enfants pour elle. И Гортензия вот уже 3 года состоит связь с женатым мужчиной, у которого есть жена и дети, и который ей никогда не обещал покинуть свою жену и детей ради нее. Et Hortense va trébucher et il va falloir qu'elle fasse l'état des lieux de sa vie. И Гортензия в какой-то момент споткнется, и ей нужно будет понять, собственно, в какой ситуации она находится, и нужно будет проанализировать свою жизнь. Спасибо большое. Есть еще вопросы, друзья? Да, вот есть сразу 2 вопроса, пожалуйста. Добрый день, Андрес. У меня не вопрос, у меня скорее благодарность. Потому что читать вашу книгу я начала с электронного варианта и очень осторожно, так как новый автор абсолютно неизвестный для меня, я просто взяла фрагмент, начала его читать, прочла, поняла, что мне понравилось, купила полную версию. Может быть, вы будете частично переводить? И когда прочла полную версию, я поняла, что мне очень понравилось, меня затянула эта книжка, и я решила ее порекомендовать своей бабушке. Но сложность была в том, что книга на iPad, а пожилые люди, они очень тяжело воспринимают технику. Это была просто война в течение 2 недель, когда я просто в один из дней открыла ей эту книжку, оставила на iPad, уехала, и у нее не было вариантов, потому что она не умела закрывать книги. Sur le livre et je suis partie. Et ma grand-mère n'avait pas le choix parce qu'elle ne savait pas comment fermer. После этого на iPad появились еще 2 ваши книги, а в том году, в сентябре, когда был вопрос о том, что дарить мне на день рождения, а я запрещаю ей дарить мне подарки, то она повела меня в магазин, просто в магазин, завела в книжный и говорит: я знаю, от чего ты не сможешь отказаться, и тебе придется принять этот подарок. И вот таким образом у меня появилась бумажная книжка ваша, уже не электронная. И почему это важно для меня? Потому что я, во-первых, люблю свою бабушку очень сильно, это подарок, который, вероятнее всего, будет уже последним. Merci. Merci de m'avoir raconté cette histoire-là. Большое спасибо, что вы доверились и рассказали эту историю. Еще вопрос вот есть? Здравствуйте, спасибо за ваше творчество. Вопрос такой. Всегда очень интересно почитать, как иностранные авторы отзываются о России. А появятся ли ваши герои будущих ваших книг в России? Будет ли такое? Je travaille dur pour ça. Oui. J'ai eu des heures de marche et de visite cet après-midi pour me donner envie de ça. C'est quelque chose de possible.
quand j'ai la chance, voilà, de faire un voyage tel que celui-ci, de venir à la rencontre de mes lecteurs et lectrices d'un autre pays, pour moi, ce sont des expériences qui me nourrissent. Et je me dis forcément, tout ce que je vis, au-delà du bonheur et de tout ce que ça m'apporte sur le moment, un jour ou l'autre, il y aura bien quelque chose qui ressortira dans un roman. Je ne peux pas dire quand est-ce que ça sera, l'année prochaine, ou dans 5 ans, ou dans 10 ans, mais c'est toujours la rencontre avec un pays et ses habitants. Et c'est quelque chose que je garde, et je me dis, ben voilà, peut-être qu'un jour, oui, donc j'ouvre grand les yeux, grand les oreilles, je m'imprègne de ce que je vis quand je suis là, et puis un jour ça ressortира, j'espère en tout cas. Ну вот на самом деле я сегодня во второй половине дня очень долго ходила по Москве, поэтому наверняка должно из этого что-то получиться. На самом деле, я вообще думаю, что вот все, что я проживаю, все, что вот проходит через меня, все это, безусловно, так или иначе в моих романах отразится. Не знаю, когда это будет, там, через 5-10 лет, но вот я и глаза, и уши держу широко открытыми. И, конечно же, вот когда я приезжаю в другие страны, встречаюсь с публикой в других странах, меня это все очень питает. И, безусловно, так или иначе в моих книгах это все отражение обязательно найдет. Спасибо большое. Если есть вопросы, друзья, поставьте вопрос, потом у нас будет долгая сессия. Пожалуйста. Добрый вечер. У меня несколько простых вопросов. Мы очень рады вас видеть в Москве. Вы действительно отлично выглядите. Мы находимся в одном из самых популярных магазинов, книжных магазинов Москвы, в 2 шагах от Кремля. Вы были уже на Красной площади? J'ai passé une grande partie de l'après-midi au Kremlin et sur la place rouge. Oui. Собственно, да, в общем, большую часть этого дня я провела на Красной площади в Кремле. Значит, я угадал. Еще один вопрос. Я здесь был на презентации книги. Здесь выступал один из самых известных актеров, театральных режиссеров Константин Райкин. Если бы он здесь присутствовал, наверное, он спросил вас о театре. Вы любите театр? Сама же ассистент. Alors, pour être honnête, ça doit faire peut-être 15 ans que je ne suis pas allée voir une représentation au théâtre. Par manque de temps, parce que c'est vrai que depuis que j'ai mes 2 petits garçons, c'est vrai que cinéma, théâtre et tout ce genre de choses, c'est un petit peu plus compliqué à organiser. Donc j'ai une vraie lacune en termes de culture théâtrale, je le reconnais, humblement. Вот уже 15 лет, как я не ходила в театр, с тех пор, как у меня появились дети, они занимают большое количество моего времени, и сложно так вот как бы подстроить свой график, чтобы пойти в кино или в театр. Поэтому да, я признаю, действительно у меня большой пробел в театральной культуре. Хорошо, а какая у вас, может быть, любимая пьеса театральная или театральный актер? Alors, je peux vous parler d'une trilogie très française au théâtre que j'ai lue. Ça fait partie des quelques livres comme ça que j'ai aimés adolescente. Il n'y en a pas beaucoup, donc croyez-moi, ils sont précieux. C'est la trilogie de Pagnol, tout simplement, Marius, Fanny et César. Voilà, ce sont les 3 pièces de théâtre que j'ai pu lire d'une manière obligatoire à l'école. Mais j'ai vraiment lu avec un plaisir. Vraiment. Ну, вот была одна книга, я могла бы вам рассказать об одной книге, которую я прочитала, когда была подростком. Это была одна из редчайших книг, которая мне понравилась. А когда я была подростком, таких книг было немного, поверьте мне. Это трилогия Марселя Паньоля «Мариус, Фанни и Цезарь». Вот эта вот пьеса, которую я прочитала с гигантским удовольствием, с огромным удовольствием. Не переведи. Роман, да, драма.
Спасибо. Еще один вопрос. Я не знаком с вашей биографией. В каком городе вы живете и какие у вас наиболее любимые места во Франции? Alors, j'habite à Rouen, en Normandie. C'est pas très très loin de Paris. Я живу в городе Руан, в Нормандии, не очень далеко от Парижа. Je suis née en Bretagne, au bord de la mer, donc forcément c'est un lieu qui m'est très cher, à Saint-Malo. Я родилась в Сан-Мало, это город в провинции Британь, это город, который находится на берегу моря, и, конечно же, этот уголок мне очень дорог. Et avec ma petite famille, mon mari et mes enfants, on s'est trouvé un autre petit chez nous pour les vacances, dans un petit village de Provence, où on part se ressourcer dès qu'on peut. И в Провансе мы с мужем и детьми нашли такое небольшое место, куда мы регулярно уезжаем на каникулы, вот, где мы восстанавливаем силы, которые мы тоже очень любим. Спасибо. У меня еще только одно пожелание. В этом магазине, вот здесь на полочке, продается книга Александра Дюма «Три мушкетера». Это одна из самых популярных книг на протяжении, наверное, десятилетий, может быть, больше, столетий. Я желаю вам, чтобы ваши книги были популярны у читателей и через 100 лет. Спасибо огромное. Но к этому пожеланию мы, конечно, все можем присоединиться, но в то же время будем ждать Мартена Нестрюган в гости уже с следующей книгой, с новой книгой, раньше, чем через 100 лет, буквально, вот, надеюсь, без новинки. Спасибо огромное, друзья. Сейчас у нас автограф-сессия. Давайте еще раз поаплодируем. Мартен Нестрюган прямо сейчас в магазине «Москва».